Здравствуйте, меня зовут Ольга. Рада приветствовать всех на своем канале о вязании. Давно я ничего не снимала. Если честно, позволила себе немного расслабиться. У нас стоит очень жаркая погода, но несмотря на то, что я плохо переношу жару, у меня сейчас на спицах два процесса. Чуть позже я вам их покажу. В этом видео я решила показать вам свои новые покупки, запасы итальянской бобинной пряжи, расскажу, что я планирую из нее связать, покажу свой способ хранения спиц и разных мелочей, которые помогают мне в вязании. Если вам интересно, приятного просмотра. Итак, это моя новая помощница. Мы с мужем в шутку называем ее тетя Мотя. Так как у меня возникают некоторые трудности с демонстрацией вязаных изделий, честно говоря, модель из меня никакая, а фотографировать меня особо некому, я решила приобрести вот такой вот портновский манекен моего размера. Манекен мягкий, в него можно даже вкалывать булавки. Он не боится ни пары, ни влаги. Чехол у этого манекена съемный. Муж сделал для тети Моти ножки. Одну короткую, чтобы можно было поставить на стол или подоконник. Одну длинную, чтобы можно было поставить на пол в полный рост. С детства я мечтала о таком манекене, и вот моя мечта сбылась. Скажу вам по секрету, что я еще немножечко шью, поэтому покупкой манекена очень довольна. Если вам интересно, где я приобрела этот манекен, напишите мне в Инстаграм, я обязательно поделюсь с вами информацией. Ссылку на мою страничку вы можете найти в описании к каналу. А теперь я покажу вам свои запасы пряжи. Но прежде хочу порекомендовать вам интернет-магазин, в котором я регулярно покупаю эту замечательную пряжу. Это магазин Филата Браво, который находится в городе Пенза. Ссылку на этот интернет-магазин вы найдете в описании к этому ролику. Мне очень повезло, что я познакомилась с хозяйкой этого магазина Светланой, тем более, что она живет и работает в нашем городе. Жалею о том, что раньше не знала об этом интернет-магазине и не вязала раньше из итальянской бобинной пряжи. Если вы еще в раздумьях, стоит ли покупать итальянскую бобинную пряжу, не сомневайтесь, стоит. А теперь начнем, пожалуй, с летней пряжи. У меня есть вот такая вот бобинка. Это 100% лен. Производитель Loro Piana. Здесь в 100 граммах 650 метров. Этот лен очень мягкий. Можно вязать в 2 ниточки. Цвет очень приятный. Моя камера довольно хорошо передает цвет этой пряжи. Это припыленная сирень. Замечательная пряжа. Очень легко вяжется. Я вам чуть позже покажу изделие, которое я успела уже связать из этой пряжи, но чуть-чуть в другом цвете. У меня связан вот такой вот образец с узором пузырики. Образец вязала в 2 нити спицами 2,5 мм. Но спицы у меня здесь кубические. Из этого льна я планирую связать летний топ, но, наверное, уже на следующее лето. Следующая бобинка белого цвета. Это шелк с хлопком. В 100 граммах здесь 625 метров. 30% шелка и 70% хлопка. Производитель тоже Loro Piana. Это вот такой тонкий шнурочек. Можно вязать в 2 нити. Я вчера буквально связала вот такой вот образец. Посмотрите, как замечательно смотрится ажур на белом. Образец связан в 2 нити спицами 2,5 мм. Планирую связать из этой пряжи французскую кофточку. Далее у меня есть вот такая вот бобинка желтого цвета. Я ее уже размотала на несколько частей, так как планирую вязать из нее в 9 сложений. Здесь в 100 граммах 3000 метров. В составе этой пряжи шелк 55% и хлопок 45%. Я буду сочетать эту пряжу вот с такой вот пряжей серого цвета. В составе этой пряжи меринос 30% и хлопок 70%.
Вот эту пряжу я приобретала в другом магазине нашего города. Буду вязать из этой пряжи джемпер на лето. Джемпер будет сочетать в себе теневые узоры и ажурные. Сейчас вы можете увидеть вот такой вот образец. Посмотрите, как хорошо сочетается серый цвет с желтым. Еще у меня есть вот такая вот замечательная пряжа синего цвета. Может быть, кто-то из вас уже видел эту пряжу. Я показывала ее в мастер-классе по вязанию Хейварда Сапфир в сочетании со 100% льном Лора Пиано. Здесь в 100 граммах 450 метров. А в этой пряже в 100 граммах 1500 метров. В составе этой пряжи 25% кашемира и 75% шелка. Очень красиво смотрится, когда эти два цвета сливаются. Посмотрите, такой легкий меланж получается. Сейчас я вяжу как раз второй Хейвард Сапфир. Первый я отдала дочери, так как он ей очень понравился. Поэтому захотела связать для себя такой же Хейвард. С одним процессом мы разобрались. Это мое готовое изделие Хейвард тельняшка. Я связала эту тельняшку из 100% льна, из такого же льна, который я вам показала ранее, где в 100 граммах 650 метров. Лен сиреневого цвета я вам показывала ранее. Тельняшка связана в 2 нити на спицах 2 мм. В данный момент я вяжу вторую тельняшку такого же размера, из такой же пряжи, но в той тельняшке полосочки поуже. И начинаю вязание с пряжи синего цвета, чтобы тельняшки не были друг на друга похожи. Вот моя вторая тельняшка. Здесь я уже связала всю кокетку. Скоро выйдет мастер-класс на моем канале. Если вы хотите связать вместе со мной такой же Хейвард тельняшку, присоединяйтесь, подписывайтесь на мой канал. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы вам приходили уведомления о новых видео. А теперь я покажу вам пряжу, которая подходит для более холодного времени года. Во-первых, это 100% меринос серого цвета. Здесь в 100 граммах 600 метров. Эта ниточка очень мягкая, поэтому подходит и для деток. Планирую связать из этой пряжи джемпер для мужа. У меня есть еще такая же точно пряжа, но в другом цвете. Из этой пряжи буду вязать шапку для мужа. Для мужа я вяжу шапки двуслойные. Он их носит в основном с отворотом. Буду вязать обычную двуслойную классическую шапку бини. Если вы хотите посмотреть, как смотрится эта пряжа в образце, вот посмотрите. Она очень пластичная, совершенно не колется. Это же меринос. Следующая пряжа, которую я хочу вам показать, это замечательная, очень мягкая пряжа такого глубокого красного цвета. Вот посмотрите, достаточно хорошо камера сейчас передает этот глубокий красный цвет. Это артикул Галя. В 100 граммах здесь 600 метров. В составе этой пряжи 85% мериноса и 15% кашемира. Очень мягкая, замечательная пряжа с легким пушком. Вот посмотрите, как выглядит образец, связанный из этой пряжи. Эта пряжа мне так понравилась, что я купила 2 бобины. Это около 2 килограммов. Я думаю, что мне хватит этой пряжи для того, чтобы связать и свитер с высокой горловиной, и кардиган. Сейчас я пока думаю над моделью свитера и кардигана, поэтому не могу вам точно сказать, какими они будут. Но я думаю, ближе к зиме я смогу поделиться с вами уже результатами. Еще одна конфетка, которую я хочу вам показать. Посмотрите, какой замечательный твид. Это твид ботаната в 100 граммах 260 метров. Здесь вкрапления синего цвета, зеленого, оранжевого, желтого. Посмотрите, какой замечательный твид. Я просто в него влюбилась. Так как это двунитка, он совершенно не косит. В
В составе этой пряжи 65% шерсти, 20% шелка и 15% полиакрила. Замечательный состав, очень красивый твид. Я уже связала образец. Образец связан в одну нить спицами 3,5 мм. Я думаю, что у меня получится связать из этой пряжи кардиган с капюшоном в этническом стиле. Есть у меня задумка вывязать цветной жаккард в цвет этих крапушек по низу рукавов, самого кардигана, а может быть даже и по капюшону. Для этого я приобрела вот такие вот бобинки. Пряжу красно-оранжевого цвета, зеленого цвета и голубого цвета. Также я приобрела вот такую вот желтенькую пряжу, но я не уверена, буду ли я ее использовать в жаккарде. Итак, в пряже голубого цвета 5% кашемира, 30% мериноса, 30% вискозы и 35% полиакрила. В 100 граммах здесь 1500 метров. Пряжа зеленого цвета. Это 100% меринос. В 100 граммах 1500 метров. Также вот такой вот замечательный красно-оранжевый цвет. Это полушерсть. В 100 граммах 750 метров. В составе этой пряжи 48% мериноса, 44% акрила и 8% полиакрила. Для того, чтобы разматывать эти бобинки, я приобрела на Алиэкспресс моталку для пряжи. Я думаю, что скоро она ко мне уже придет. Я ей немножко попользуюсь и затем поделюсь с вами впечатлениями о ее работе. Вот я связала образец, чтобы посмотреть, как сочетаются эти цвета с моим твидом. Но, правда, этот образец связан двойным жаккардом, и он немножко получается толстоват. Кардиган я буду вязать обычным жаккардом с протяжками. Двойным жаккардом вязать не буду, так как кардиган может получиться очень толстым, а мне этого не нужно. Теперь я хочу показать вам, как я храню свои спицы. Вот посмотрите, это папка «Скоросшиватель». Здесь подшиты вот такие вот пакеты с зип-замками. Каждый пакет подписан. Я их разместила от меньшего к большему. У меня две такие папки. В одной я храню спицы с длинной леской. Во второй папке я храню чулочные гибкие спицы и обычные спицы с леской 40 сантиметров. При таком способе хранения очень легко отыскать любые спицы. Различные мелочи, которые я использую при вязании, у меня хранятся вот в такой коробочке. Вот посмотрите. Это обычный контейнер для лесок и крючков. Здесь у меня находятся разнообразные вспомогательные спицы. Вот такие бирочки, булавки, пуговицы, маркеры, крючки. Очень удобно. У меня есть как большой контейнер, так и маленький. Здесь я храню все, что мне может понадобиться в работе. Очень удобная штука. Недавно мой муж приобрел вот такие вот спицы по моей просьбе. Они недорогие. Это спицы 4,5 мм с леской 120 сантиметров. Фирма Maxwell. Это спицы 3 мм с леской 120 сантиметров той же фирмы. Вот эти спицы 2,5 мм с леской 120 сантиметров той же фирмы. Вот эти спицы вообще стоят 99 рублей. Здесь у меня спицы 2 мм с леской 2 метра. Эти спицы 4 мм. Вместе с леской длина их составляет тоже 2 метра. Здесь диаметр спиц 3 мм. Леска 2 метра. Вот эти спицы стоят 99 рублей, а вот эти чуть больше 100 рублей. Цену этих спиц я говорю к тому, чтобы вы поняли, что я не вяжу дорогими спицами. Самые дорогие мои спицы — это спицы Knit Pro 2,5 мм с леской 120 сантиметров.
как-то одна из моих подписчиц написала мне в комментарии, что таких спиц, как у меня, у обычных людей нет. Но извините, я тоже простой человек. Эти спицы можно купить в любом магазине пряжи. Они стоят очень дешево. Пожалуй, это все, что я хотела сегодня вам рассказать и показать. Спасибо за внимание. Если вам понравилось, ставьте лайк. До новых встреч!